как молиться за покаяние близких, родных и правителей наших. Я хочу, чтобы Бог подарил Украине подарок на день рождения, на это день рождения ее. Мы отмечаем день рождения, и Бог Небесный всегда дарит день рождения своим детям подарок. Поэтому мы, как дети Божьи, христиане в этой стране, мы хотим помолиться, чтобы Бог, как граждане Украины, подарил нам что-то на день рождения. Мы хотим, чтобы Бог подарил нам христианское правительство. Верующие руководители. И мы не говорим, чтобы Бог убрал те, которые есть. Но, по крайней мере, пускай Бог даст им покаяние. Вы знаете, мы часто молимся, и мы не видим ответы. Это может быть потому, что мы не совсем молимся по слову. Но сейчас мы будем молиться по слову. Мы будем изучать слово. И Слово Божье раскроет нам, как мы можем более четко и точно молиться за наше правительство поименно, и они придут к Богу. А также, как мы можем более четко молиться за наших родственников, наших близких, чтобы они пришли к Богу. У кого есть родственники близкие, которые еще не пришли к Богу? Весь зал. Вы знаете, нам нужно всем это проповедь. Мы послушаем, и Бог поможет нам. Как у вас идет пост? Как у вас идет пост? У кого-нибудь идет пост сейчас? Машите руки, у кого идет пост. 40-дневный пост. Пост. Есть? Машите руки. Идут хорошо, да? Хорошо, укрепляйтесь духом и телом. Во имя Иисуса. Все хорошо. Второе послание Коринфянам, 4 глава. 2 Коринфянам, 4 глава. Если у вас проблемы в районе ребер, правой стороны, что-то такое у вас, может быть, это легкие у вас болит или что-то такое, пожалуйста, положите руку там. Я думаю, что у вас внутреннее повреждение в районе ребра, правой части тела. Положите руку. Господь, я прошу Тебя, исцели, дорогие наших людей, братья и сестры, во имя Иисуса. 2 Коринфянам 4, 3-4 стихи. 2 Коринфянам, 4 глава, 3-4 стихи. Если же и закрыто благовествование наше, то закрыто для погибающих, для неверующих, у которых Бог, маленький Бог, века этого ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. Библия говорит, если закрыто Евангелие, если закрыто Слово Божье, спасение от кого-нибудь, это потому, что дьявол отметил этих людей на погибели. Если закрыто благовествование наше, то закрыто для погибающих. Кто такой погибающий? Погибающий — это тот человек, который не понимает его нужду покаяния, который не принял еще Иисуса Христа своим Господом и Спасителем, и вообще не видит нужду. Он не видит целесообразность в этом. Это человек идет полным ходом. Вы знаете куда? Ад. Брат и сестра, ад реальный, очень реальный. Или если ты скептик здесь сегодня, и ты думаешь, какой ад? Я чушь какая-то. Я умру, и все закончится. Хорошо. Подожди немножко еще. Сколько тебе еще жить? 40 лет. Подожди, проживешь и убедишься. Ты скажешь, тогда мы справимся, тогда мы разберемся. Нет, дорогой, не разберешься. Там уже нету покаяния. Это уже будет поздно. Бог дает жизнь человеку один раз,
Чтобы в этой жизни мы могли определить свою судьбу, где нам провести вечности в аду или в раю. Поэтому, если человеку закрыто Евангелие, поэтому Библия говорит, что этот человек, если он не покается, если Евангелие не раскроется ему, он потенциально погибающий. Это значит, он на пути в ад. Иисус сказал, есть две дороги в жизни. Есть широкая дорога, на которой многие ходят. И есть узкая дорога, которая ведет к жизни вечной. Очень важно, чтобы ты четко знал и определил себя, по какой дороге ты ходишь. Очень четко, чтобы мы знали, что мы искуплены кровью Агнца. Как нам правильно молиться? Об этом я еще говорил. Но, во-первых, чтобы знать, как молиться за людей, мы должны знать, они спасены или нет. Слишком много людей говорят, я верующий в душе. Быть спасенным, это не в душе верить. Быть спасенным, это знать Иисуса Христа лично, что Он твой Отец. Лично, что Он твой Спаситель. Что ты абсолютно уверен, что Он знает тебя. И ты абсолютно также уверен, что ты знаешь Его. Если ты говоришь, я верующий, спросят, кто такой Иисус, а кто такой Бог? Ты скажешь, Бог это какая-то энергия, какая-то сила где-то. Ты вообще, ты в полнейшем заблуждении. Ты еще не знаешь Его. Каждый человек, который спасен, знает Иисуса, он также абсолютно уверен, что Бог это не просто какая-то сила, энергия, абстракция. Бог для него это конкретный Отец, конкретный друг и помощник по жизни. Если у вас нет такого осознания о Боге, вы просто, как вам сказать, вы просто человек, который просто философствует и просто в душе верит и все. Потому что вера в Бога это не просто абстрактное понимание. Вера в Бога это живое отношение с любящим Отцом. Напишите себе это. Вера в Бога это не абстрактное представление. Вера в Бога это живое отношение. Отношение подчеркните 3 раза. Отношение с любящим Отцом. Живое отношение с любящим Отцом. Вот что есть вера в Бога. Вот почему я стою утром, и мне хочется сначала помолиться, пообщаться с Ним. Он первый в моей жизни. Он самый дорогой. Вот почему мне тянется к Библии. Потому что я хочу слышать Его Слово. Я хочу получить совет от Него. Я хочу получить направление по жизни. Вот почему я поклоняюсь Ему, потому что Он все для меня. Потому что Он сотворил меня для славы Его. Это отношение. Я общаюсь с Ним. Я советую с Ним. Я рассказываю Ему мои беды, мои нужды, мои проблемы. Я раскрываюсь перед Ним, потому что Он никому не расскажет. Он меня понимает. Он был там, где я есть. Он был на моем месте. Он терпел немощи, которые я терплю. Он терпел боли, которые я сейчас терплю. Он прошел через чего я прохожу. Он чудный, советный. Он славный Спаситель. Вот кто должен быть кем должен являться Бог для вас. Личный друг, личный покрыватель, личный Отец, личное живое отношение с любящим Отцом. Это то, что есть Евангелие. Когда Евангелие открывается вам, вы познаваете Бога. Римлянам 1 глава 17 стихи говорит нам. Ибо я не стыжусь Евангелия, ибо оно есть сила Божья ко спасению всякого верующего. Я не стыжусь Евангелия, ибо она есть сила Божья ко спасению всякого верующего.
Sначала иудеев, а потом елены. И 17 стих говорит нам, ибо в нем, в Евангелии, благовествование, открывается правда Божья от правды в правду. Евангелие должно открывать вам Бога. В нем открывается правда Божья. Бог открывается в Слове. Если Евангелие закрыто для кого-то, это значит, что правда Божья закрыта для этого человека. Это значит, что Бог закрыт для этого человека. Это большая беда. И написано, 2 Коринфянам, который мы читали, 4 глава, 3 стих, если же закрыто благовествование наше, то закрыто для погибающих. Так, 4 стих, для неверующих, у которых Бог века этого ослепил умы. Слушайте, оказывается, что самая большая задача и задание, и работа Бог, маленький Бог этого мира, века этого, это заключается в том, чтобы ослепил умы людей от Евангелия. Самое большое задание, которое у ангелов сатаны, у которых сатаны есть, это чтобы как можно больших людей ослепить умы. Чтобы они не видели свои необходимости по надобности в Евангелии. Чтобы Евангелие не дошло до людей. Поэтому все, кого вы видите сегодня, которые еще не пришли к Богу, это не их вина. Они не виноваты. Они могут ругать Бога, они могут ругать верующих, они могут бороться против верующих, но они не виноваты. Вы слушаете? Они не виноваты в этом. Виноват дьявол, который ослепил умы их. Поймите, что не Бог этого миру. Бог есть Бог, создатель всего, но есть Бог, маленький Бог этого мира. Дьявол есть Бог этой планеты. И он делает с людьми все то, что он хочет. Бог тоже есть в этом планете. Но он не станет твоим Богом, пока ты не примешь его. Разница есть. Бог, есть только Бог тех, которые приняли, обратились к нему и приняли его, и живут по его слову. Поэтому первая задача сатаны, это то, чтобы ослепил умы людей, чтобы они не поняли Бога. Он может допустить, чтобы они ходили в церковь, но только чтобы Евангелие не дошло до них. Он может допустить, чтобы они, даже терпеливо относились к слову, но чтобы где-то они искажали слово. Это его главная задача. Но если ему удастся вообще удалить человека или оградить человека от Евангелия, вот тогда он успеет, тогда ему он уже преуспел, тогда ему хорошо. А его самая большая задача. Вы понимаете, что я говорю? Неверующие люди не виноваты. Они просто чего-то не знают. Неверующие сами по себе не то, что они плохие люди. Это потому, что дьявол удержал от них какое-то откровение, какую-то информацию. Написано, для неверующих, у которых Бог этого века ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. Чем дьявол ослепливает умы людей? Чем угодно. Чем угодно. Если он знает, что деньги тебя удержат от сознания Евангелия, он, прежде чем ты успеешь дойти до Евангелия, до откровения Христа, он засунет тебе деньги. Чтобы тебя увести в тучи. Чтобы ты не успел. И он так займет тобою так сильно, что он тебе отдаст такие заботы, такие суеты, чтобы ты занимался только этими деньгами, чтобы ты никогда даже задумывался о Евангелии. Чтобы ты никогда даже не вырвался оттуда уже. Понимаете? Вот так, как он ослепливает.
Este on vidit, što te človek inteligentni, što te paklonai sa svojemu umu, ili te samo najdeni i same uvereni, тогда дьявол знает, что тебя сунут. Он тебя начнет поселять в сильное чувство самонадеянности, самоуверенности. Я. Чтобы тебя не говорили, чтобы ты продолжал думать, что я не такой, я все со мной хорошо, я не плохой, я могу. Чтобы ты настолько концентрировал твое внимание на себе, на свою уверенность на себе, чтобы ты даже не думал, что какое-то Евангелие тебе может помочь. Конкретное ослепление гордости, он ослепляет человека, который гордости. Если он видит, что ты человек, который любит жить для плоти, тебе нравится угодить своей плоти, и он пошлет тебя любой грех, чтобы ты держался за этим грехом так крепко, что не захочешь расстаться с ним. Его цель, чтобы ты не понял Евангелие. Обратись к соседу и скажи, благодари Бога, что ты спасен. Радуйся Бога, что Бог тебя открыл Евангелие. Это такое счастье. Это такое счастье для неверующих, у которых Бог века этого ослепил умы. Ослепил умы. Кто-то скажет, как это мои умы? Я умный человек. Я два вуза закончил. 3 кандидатские закончил. Дело в том, что именно этими кандидатскими твоими он ослепливает тебе умы. Если бы дьявол был материальным и физическим человеком, конечно, то дурак. Конечно, все бы убежали от него. Но в том-то и дело, что он невидимый. В том-то и дело, что дьявол, он не материальный. Если бы он материальный, конечно, никто бы не шел одним путем с дьяволом. Но в том-то и дело, что только мы, которые читаем Библию, только в Слове Божьем, мы можем получить откровение об истине сатаны, что он делает. Дьявол ослепливает умы, не так, чтобы этот человек сам не подозревал об этом. Ты думаешь, что я живу нормальную жизнь? Я люблю детей. Почему ты не ходил в церковь? Никогда. Почему? У меня 2 внука родились. Я занимаюсь внуками. Ну что ты занимаешься с внуками? Нет, там у них, я гуляю с ними, а Богу никогда времени. Вроде бы ты делаешь что-то хорошее. Вот, даже этими хорошими вещами дьявол может ослепить людей. Хорошо, ты делай хорошее, делай, добро, милосердие, занимайся хорошими делами. Только не задумайся до того, чтобы принять Иисуса. Но самое главное. Да, помогай людям, исцеляй людей, что угодно делай. Но только не принять Иисуса. В Евангелие не дошло. Он даже тебе скажет, что ты верующий. Никому не делал зло, никого не ограбил, никого не убил, не обманываешь. Ты хороший человек. То есть он так тебе поставит, чтобы ты занялся собою, кроме Евангелия. Чем угодно, кроме Евангелия. Этим дьявол ослепливает умы людей. Чтобы для них не воссиять свет благовествования о славе Христа, который есть образ Бога невидимого. Деяния апостолов, 26 глава, 18 стих. Деяния апостолов, 26-18. Группа порядка, пожалуйста, убедитесь в том, что если кто-то пришел в церковь, во время проповеди никто не ходит. Сюда, возле церкви. Все должны быть в зале. Если они не готовы прийти в церковь или возле зала, чтобы слушать проповеди, чтобы они были возле где-то близко, чтобы Евангелие, но чтобы ходить возле нельзя.
Если они пришли в церковь, они должны слышать слово. Все должны слышать проповедь. Все должны слышать проповедь. Потому что это слово освобождает. Дьявол может позволить тебе одеть в церковь, но чтобы ты только не слышал. Он даже может тебе позволить сидеть в зале, но только чтобы ты не слышал. Чтобы ты думал о чем-то другом. Этим он ослепливает людей. Люди, которые приходят в церковь. Ты ходишь в церковь? Хожу. Ты слышал о чем была проповедь в воскресенье? Ты бил? Я бил. Где ты бил? Я с ребенком бегал по улице. Зачем тогда ты сказал, ты пришел в церковь? Даже этими элементарными вещами дьявол ослепливает людей. Вы слушаете меня, да? Поэтому, если даже ты ничего не можешь, не успеваешь делать в церковь, будь уверен, что дьявол не украл слово от тебя. Всякий раз, когда ты приходишь в церковь, будь в церкви, в зале, чтобы слышать слово. Всякие ларьки должны закрыться, книги не продаются в это время, кассеты не продаются. Все должны быть здесь, чтобы слышать слово. Если у тебя есть ребенок, стань возле двери, чтобы слышать слово. Потому что дьявол знает, что вы познаете истину, и истина сделает вас свободными. Поэтому он сделает все, чтобы ты не познал эту истину. Потому что это он боится этого. Если тебе удастся познать истину, все, он потеряет. Деяния апостолов 26, 18. Открыть глаза им, Бог призывает верующих. Что делать? Открыть глаза этим неверующим, чтобы они обратились от тьмы к свету и от власти сатаны к Богу, и верою меня, то есть в Иисуса, получили прощение грехов и жребий со священными. Бог призывал нас, как верующих, молиться и освободить. Он говорит, открыть глаза им. Есть, послушайте, братья. Второе послание Коринфянам 4, мы читали там, что дьявол ослепливает умы людей, да? Чтобы они не видели Евангелие, свет Евангелия. И тут Библия говорит, он посылает нас открыть глаза им. Каким образом открыть глаза им? Чтобы они обратились от тьмы к свету. От власти сатаны к Богу. И верою получили прощение грехов. Поймите, братья и сестры, если они только поймут, что они в тьме, никто не может быть в тьме, они бы пошли к свету. Если только они поймут, что вот, они находятся на грани пропасти. Если человек, представляете, братья и сестры, только либо сумасшедший, либо слепой, может вот так бежать из зала. Он видит, что там пропасть на 500 метров глубину. И он бежит, ему говорят, там пропасть, он не знает. Если он слепой, он просто идет. Пока он не падает. Но если в это время есть нормальный человек, который глаза открыты, он говорит, пожалуйста, не иди туда. Почему? Он говорит, там пропасть. Давай, дай мне палку, я попробую. Да, на самом деле, спасибо тебе. Любой здравый человек, нормальный человек уходит от пропасти. Поэтому если эти люди будут просто знать, что они находятся в грани пропасти, они нормальные люди. Они бы прибежали. Но в том-то и дело, что они не знают. Что теперь нам делать? Библия говорит, открыть им глаза. Каким образом? Слушайте, есть два способа. Как открывать людям глаза? Это либо через проповеди Слова Божьего, потому что познаете истину, истина сделает вас свободными, от Иоанна 8, 32. Либо через молитвы. Now, когда мы говорим людям, если люди хотят знать Евангелие, они хотят знать Бога, они слушают Слово. И когда они слушают свидетельства, они приходят. Как вы пришли к Богу? Наверное, вы слышали, кто-то вам проповедовал. Или вы слышали свидетельства, что Бог делает для людей, и вы пришли. Правда, да?
Но есть некоторые, которые вообще не желают услышать ничего. Что тогда делать для таких людей? Молиться. Есть два способа, как открыть глаза людям, которые погибающие, неверующие. Как молиться. Поэтому сегодня я не хочу говорить о слове. Какое слово проповедовать, чтобы они пришли. Это есть такие проповеди в библейской школе и евангелизации, как проповедовать разным людям. Но сегодня я хочу проповедовать о том, как молиться. Второе. Потому что есть очень много людей, которые даже не желают слышать. Или слушают, но до них не доходит. Не доходит ничего. Что теперь делать? Надо молиться. Чтобы их глаза открылись. Теперь мы будем говорить об этом, как молиться. Чтобы глаза людей открылись, и чтобы они перешли от тьмы, от царства тьмы, царства света. Чтобы они бросали власть сатаны и пришли к власти Бога. Чтобы они получили прощение грехов. Как молиться? Откройте, пожалуйста, 2 послание Коринфянам. Тоже. 10 глава. 2 послание Коринфянам 10. 5 стихи. Как молиться за наши власти, чтобы они пришли к Богу? Во время этого поста, когда мы постимся сейчас, я верю, что мы должны решить этот вопрос окончательно. Вопрос о покаянии наших правителей. Мы должны правильно молиться. Почему мы молимся очень часто, и Бог ничего не делает, Он не отвечает? Потому что мы неправильно молимся. Почему мы молимся очень много раз о наших родственниках, и они не приходят? Потому что мы не совсем грамотно молимся. Теперь, как же нам это делать? 2 Коринфянам 10, 35 стихи. Ибо мы ходим во плоти, но не по плоти воюем. Мы ходим по плоти, но не по плоти воюем. 4 стих. Оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. Ими не спровергаем замысли и всякое превозношение, восстающее против познания Божия. Так, во-первых, вы должны знать, что мы не воюем против людей. Люди не виноваты. Всегда вы должны это знать. Может быть, он ругает вас, да. Может быть, он вас не понимает, да. Может быть, он что-то делает гадости против церкви или против верующих. Но все равно он не виноват. Разбудите, кто спит рядом с вами. Вам же надо молиться за покаяние своих родственников. А вы спите. Видите, я говорю, что дьявол может даже допустить, чтобы быть в зале. Но только чтобы ты не слышал то, что нужно слышать. Только чтобы ты слышал. Знаете, очень многие из нас, мы не можем спать ночью. И когда дьявол ждет воскресенье. Или четверг. Он тебе забьет чем угодно. Ночью, чтобы не спал хорошо. Как только что проповедь. Во время прославления он даже тебя не дает спать даже. Но во время поклонения, во время слова, все. Он тебя ляжет прямо. Я вам скажу, те, кто имеет проблема ночью, не может спать ночью. Бессонница беспокоит. Поднимите свои руки. Бессонница беспокоит вас. Хорошо. Хорошо. Я вам скажу, как победить эту проблему. Слушайте. Опустите ваши руки. Раз. Как победить бессонницу ночью? Во-первых, некоторые бессонница, это не бессонница на самом деле. А способ, который Дух Святой использует, чтобы держать вас в страже. В страже. Это может быть, Бог вам не посылает сон, чтобы вы могли молиться. Быть в страже. Поэтому каждый раз, когда вы не спите ночью, всегда воспользуйте это время, чтобы молиться. Это во-первых. Когда вы уже молились, и вы говорите, что мне все равно, я уже чувствую, что время спать. И все равно не могу спать. Лежу, но не могу спать. Значит, это дьявол. Он не хочет, чтобы вы спали, дает вам бессонница. Как победить бессонница таким образом? Такое бессонница. Очень просто. Всякий раз, когда вы не можете спать ночью, возьмите Библию, лежите в постель и начните читать Библию.
Именно концентрировано. Именно не просто прочитать бегло, как повесть или роман. Нет. Именно начните читать внимательно Библию, чтобы осваивать. Как только что дьявол видит, что слово начинает доходить до вас, он не может такое выдержать. Он скажет себе, что со мной? Я лучше дам ему сон, пускай он спит. Пускай он поспит, да, поспит лучше, чем чтобы до него слово дошло. Потому что как только что до вас дойдет Слово Божие, он знает, что опять вы начнете этим же словом его покорить, его бить. А он не хочет побои получить. Получается, что он работает, получается, против себя самого. А раз он знает, что вы даже не додумаетесь до того, чтобы читать Библию, тогда он дает вам бессонность. И когда он видит, что вы читаете Библию, говорит, не идиот, вы все равно ложите Библию, тогда он дает, вы вообще не будете спать. Но даже если не доходит до вас Библию, все равно вы смите. Держите, пока он вам не даст сон. Вы поняли меня? Так что, бессонница это не должна быть проблема верующих людей. Потому что мы дружим с Библией. Начните дружить с Библией, никогда не будет проблем. Бессонница. Короче, неверующие люди, они не виноваты. Алкоголики, мужья или наркоманы, дети, это не они виноваты. Мы должны любить людей. Но Библия говорит, что не будьте должны никому, кроме любви. Мы должны любить всех. Так? Как теперь, как нам молиться? 4 стих, это 10 глава говорит, оружие воинствования нашего не плотские, но сильные Богом на разрушение твердынь. Если дьявол ослепил их, есть твердыня, которую он построил в их голове, твердыни. Ими, оружиями Божьими, не спровергаем замыслы. Есть это твердыня эти. И всякое превозношение, восстающее против познания Бога. Во-первых, как нужно молиться за наших правителей и наших близких, чтобы они покаялись и пришли к Богу. Посмотрите, пожалуйста, 5 стих, написано здесь. Всякое, не спровергаем всякое превозношение, восстающее против познания Бога. И пленаем всякое помышление, послушание Христу. Братья и сестры, в каждом человеке неверующем есть какое-то превозношение в нем. Какое-то превозношение, восстающее против познания Бога. Превозношение, напишите себе, это первый пункт. Превозношение, восстающее против познания слова. В каждом неверующем человеке, сделайте что-то с моим микрофоном, что там здесь не нравится. В каждом неверующем человеке есть какое-то превозношение, которое восстает, именно восстает против познания Бога. Либо он думает, что он слишком умный, что я никогда до Бога. Возьми, определи себя, что за это превозношение. Напиши себе это, когда ты будешь молиться. И начни молиться во имя Иисуса. Это превозношение, это гордость, что мне Бог не нужен. Это есть гордость конкретная. Я пленаю это гордость, это превозношение. И я разрушаю это превозношение в нем во имя Иисуса. Если это превозношение, то, что восстает против Бога в нем, есть то, что он государственный деятель, что мы такой крутые, мы такие большие, как это, пойдем в церковь. Нужно это подчеркнуть, что это гордость власти, это гордость житейская, которая в нем сидит и восстает против Бога, именем Иисуса Христа, вам нужно это не спровергать. Что я иду против этого во имя Иисуса, и назовите это превозношение по имени конкретно. И не спровергите его. Тут же во имя Иисуса Христа уничтожайте эту силу превозношения, которая восстает в этом человеке. Откуда знать,
что восстает против познания Бога в нем. Когда вы разговариваете с человеком, да, как он отвечает вам? Как он отвечает? Чем он отвечает? Вот это даст вам знать, вот что это, который в нем живет. Что это, что восстает против Евангелия. И возьмите именем Иисуса и скажите, во имя Иисуса, я разрушаю это превозношение, эти аргументы его, я пленаю и низвергаю его. И кровью Иисуса я очищаю его ум, его сознание, его помыслы. Я очищаю его кровью Иисуса. Это, во-первых, то, что вам надо делать. Найдите это превозношение. То, что восстает против Бога в этом человеке, найдите и конкретно разрушайте это превозношение. Второе. Здесь также написано, и пленаем, в 5 стихе, 2 часть, и пленаем всякое помышление, послушание Христу. Братья и сестры, помышление – это есть те твердыни, которые дьявол строит в голове людей через мысли. Это помышление. Ну, мысли всякие. Это твердыни, которые, это мысли, может быть, нормальные мысли, может быть, хорошие мысли, которые уже в результате стали твердинами в их голове. Допустим, он говорит, как это так? Я пойду в церковь. Но мне кушать надо, кормить семью надо. Вроде бы неплохо кормить семью, правда? Вроде бы неплохо идти на работу, правда? Это хорошо. Мы же все тоже ходим на работу и кормим семью. Но для этого человека эта мысль уже стала твердиной. Вот. Найдите тоже такие мысли, именно мысли сейчас. Мы говорим о мысли. Потому что написано пленаем всякое помышление. Во-первых, мы говорили о превозношении. Это первое, номер 1, который мы говорили. Превозношение, которое восстает против познания Бога. Во-вторых, мы говорим о чем? Помышлениях, которые уже стали как твердыни. То есть это его опорный пункт. Опорный пункт. Это мысли, которые у него есть, которые уже стали твердыни. Это уже стали его аргумент. Это на этом он стоит. И он говорит, нет, это секта, ваша церковь это секта или что-то подобное. Это есть его твердыни. Это есть помышление, которое дьявол посеял в нем, чтобы его ослепить. Now, помышление и твердыня тоже может быть материализм. Это материальные ценности. Но когда человек имеет приоритет его не в порядке, то есть Бог должен быть на первом месте, а для него материальное богатство и ценности на первом месте. Как это мы называем? Материализм. Любовь к деньгам, короче. Серебролюбие, да. То есть это может тоже стать это твердыня, которая у него, серебролюбие. Он настолько любит денег, он настолько любит зарабатывать для себя, он настолько любит материальные ценности, физические вещи, серебролюбие, насколько его захватило, что он уже стал плену. Библия говорит, мы должны взять эти помышления и пленять их. Что значит пленять? Это значит взять их под послушание Христу. Я говорю, во имя Иисуса Христа, эти мысли, нездоровые, которые у него есть, это нездоровый страх. Может быть, у него страх, что я попаду в секту. Я пленяю это страх именем Иисуса, во имя Иисуса. Я беру этот страх, и я ставлю под именем Иисуса. Потому что написано, перед именем Иисуса, каждое имя, каждый язык исповедует, что Иисус Господь. Каждый колено преклонится перед именем Иисуса. Именем Иисуса Христа я преклоняю, я составляю, я пленяю эти мысли его, эти помышления его, я ставлю их под именем Иисуса, под владычеством Иисуса, под господством Иисуса, во имя Иисуса Христа. И я постанавливаю, чтобы это мысли Божьи его не мешали, чтобы эти мысли Божьи его не держали. Во имя Иисуса Христа. Всякие мысли, вы должны называть эти мысли. Допустим, страх.
я разрушаю. Я постанавливаю, я это ставлю под именем Иисуса, под ноги Иисуса. Всякое материальное, серебролюбие, я убираю с него. Я разрушаю эти твердыни в его мысли. Эти мысли ужасные в его голове. Я разрушаю его, я ставлю их под Иисусом. Во имя Иисуса Христа. Конкретно, вот так нужно молиться. Напишите этот список, эти пункты, чтобы вы могли помнить их. Еще не закончили. Мы еще не закончили. И когда мы будем молиться за власти, вы, конечно, конкретно должны сначала думать, что мешает им прийти. Что за превозношение. Это понятно, что гордость там. Что за мысли, какие может мешать. Может быть, это то, что, может быть, это секта, или я уже верующий. Это есть, твердыни. Они никакие не верующие. Они вообще не понимают, что такое верующие. Аминь. Вот. Это есть конкретные помышления, которые мешают им. Следующее, за что нужно молиться. Вы помните 2 Коринфянам, можно открыть. 4 глава, которую мы читали сначала, да? 4 глава, 3-4 стихи написано. Если же и закрыто благовествование наше, то закрыто для погибающих. Для неверующих, у которых Бог века этого ослепил умы, чтобы для них не воссиял свет благовествования о славе Христа. Написано, Бог этого века ослепил их умы. Мы будем, следующий пункт, что нужно делать, надо молиться, чтобы надо связать дьявола. Просто конкретно, связать дьявола, потому что это дьявол ослепил их умы. Бог мира этого ослепил их умы. Потому что написано от Матфея 18, что то, что вы свяжете здесь на земле, будет связано на небе. То, что вы разрешите здесь на земле, будет разрешено на небе. И поэтому надо на основании этого слова просто говорить, дьявол, я связывал тебя над моим мужем, над нашим правителем, над нашим президентом. И мы постановляем, чтобы ты опустил их на свободу. Все то, что ты использовал, чтобы ослепил их умы, я повелеваю тебе, убери твою руку, убери твою слепоту. Вы должны разрушить, вы должны повелевать дьяволу, разрешать этих людей на свободу, чтобы он опустил их на свободу. Чтобы то, что он использовал, чтобы ослепил их, чтобы он убрал свою руку. Короче, вы должны направлять вашу молитву. Это третий способ. К молитве к сатане, потому что за каждым неверующим стоит сатана. Он держит их. Вы должны повелевать дьяволу опустить этих людей на свободу. Вы понимаете, да? Следующий пункт. Тут же написано, что он ослепил их умы, чтобы для них не воссиял благовествование, свет Евангелия. На английском это слово ослепил, это то же самое, что он бросил одеяло над их глазами. Покрывало. На английском это слово покрывало, что он покрыл их глаза, духовные глаза покрывало. Поэтому мы будем молиться, чтобы эта слепота, мы теперь уже молимся, обращаемся к слепоте и к этому одеялу. Мы говорим, что я именем Иисуса сейчас, властью именем Иисуса, я убираю это одеяло с их глаз. Это слепота, я повелеваю эту духовную слепота уйти прочь. И всякое одеяло, как бы это одеяло ни называлось, какой бы свет оно ни было, я повелеваю уйти прочь, я убираю это одеяло с их глаз. То есть вам нужно теперь обратиться к этой слепоте, к этому одеялу, который ослепливает их. И теперь властью именем Иисуса, вашим приказом убрать это с их глаз. Потому что написано, что умы прикрывает, да? Чтобы умы. Надо молиться, чтобы это то, что покрывает их умы, чтобы она ушла прочь. Так? И 5 пункт. Надо молиться, чтобы Дух Святой воссиял свет Евангелия. Потому что, почему дьявол ослепил их? Чтобы не воссиял для них свет Евангелия. А тут мы начнем молиться, что Господь, пускай Дух Божий приведи Евангелие, чтобы воссиял свет Евангелия. Даже если они находятся далеко от вас, да? Молитесь, чтобы Дух Святой
нашел проповедника, чтобы Дух Святой нашел верующего, чтобы рассказать им о вере, чтобы рассказать им о Боге, чтобы Евангелие, чтобы Дух Святой поднес для них Евангелие, чтобы Дух Святой донес до них Слово Божие, и чтобы это свет, который есть в Евангелии, чтобы это свет воссиял для них, чтобы это свет дошел до них, чтобы они видели этот свет, и чтобы они восприняли этот свет. Я повторю еще раз. Первый пункт. Есть превозношение в каждом человеке, который еще не верующий, который восстает против сознания Бога. Мы должны сначала не спровергать это превозношение, которое восстает. Потому что гордость – это источник всего, то, что неверующий. Во-вторых, мы должны пленять помышление, которое уже стало твердиною в голове неверующих. Это есть мысли, которые они всегда говорят, не, я не такой, или я такой. Это мысли, помышления. Есть мысли конкретные, которые уже стали твердиной для них. Они идут туда, чтобы... Это их опора, точка опора. Мы должны пленять послушанию Христу. Чтобы эти мысли послушались Христу. Чтобы эти мысли были под Христом. Чтобы эти мысли начали быть согласны с Христом. Мы пленяем всякое помышление, послушанию Христу в этих людях. Третий, мы обращаемся к сатане теперь. Мы связываем сатану, потому что Библия говорит, что это Бог этого мира. Сатана ослепил умы каждого неверующего. Мы повелеваем сатану опустить его руку от нашего брата или сестру, или кто бы он ни был. Мы повелеваем сатане именем Иисуса всякую слепоту, которую он вложил в них, опустить и убрать его руку с них. Мы разрушаем всякие действия сатаны. Мы повелеваем ему, дьявол, опусти на свободу моего возлюбленного. Четвертый пункт. Это на основании 2 Коринфянам 4:4, что и там есть слепота какая-то, умы их. Дьявол ослепил их умы, или одеяло прикрыл их глаза, чтобы они не видели. Мы повелеваем, чтобы мы теперь обращаемся к этим одеялам, к этим слепотам. И мы говорим, слепоты во имя Иисуса, уберись, именем Иисуса Христа. То есть мы обращаемся к этим слепотам и к этим одеялам, чтобы они убрались во имя Иисуса. И четвертый, и пятый пункт, мы молимся, чтобы свет Евангелия воссиял за им. Потому что нужно, чтобы они слышали Евангелие. Чтобы Бог подвел кому-то к ним, особенно к правительственным людям. Чтобы Бог подвел к ним людей, которые могут евангелизировать их, которые могут рассказать ему Евангелие Иисуса. Чтобы они слышали, и чтобы свет, который Евангелие раскрылся им, чтобы они восприняли Евангелие. Вы понимаете, да? Все эти пункты понятно вам? И я бы хотел, кто не ходит на домашнюю группу, пожалуйста, поднимите свои руки. Кто не ходит? Не ходит. Вы еще не ходите на домашнюю группу, вы лишите себя многого. Знаете почему? Потому что в домашней группе сейчас есть люди, лидеры домашней группы собирают список всех людей, кто ходит к ним и родственников, которые не покаялся. И они молятся по именам за эти списки, пока они не приходят. И я бы хотел советовать всем лидерам домашней группы это делать. Взять список, начиная правительственных наших людей, людей, правительственные деятели наши, от нашего президента, назвать их имена и молиться вот таким образом за них и затем за наших родственников. По именам молиться за них, как только что они покажут, мы вышли это. Пока они не покажутся, мы будем продолжать молиться за них. Аминь. Давайте станем, будем молиться за покаяние нашей власти сегодня. Это будет сначала давайте помолимся общее. Что Господь, мы просим у Тебя подарок на день рождения Украины. Подарок христианское правительство. Это подарок, который мы хотим от Тебя. Господь, дай нам подарок. Давайте спросите, он наш отец. Он наш отец.
Давайте закроем наши глаза, спросим у Господа. Господь, дай нам подарок на день рождения Украины. Дай христианам, дай Царству Божьему подарок, Господь, по христианское правительство. Господь, во имя Иисуса, мы как дети Твоего Царства, мы просим у Тебя, Господь, музыканты все приходите. Мы просим у Тебя, Боже, за покаяние нашей власти. Мы просим, чтобы Ты дал нам подарок на эти 6-летние годовщины нашей независимости. Господь, мы просим, пошли, Господь, покаяние нашему правительству. Именем Иисуса Христа, пускай придет покаяние. Мы молимся, молитесь, попросите у Бога подарок покаяния правительства нашего. Молимся, братья. Это серьезная нужда. Это серьезная нужда. Молитесь, братья и сестры. Один из вас будет просить подарок от Господа на Украине за день рождения, на годовщину. Пожалуйста, веди нас в эту молитву. Давайте мы будем молиться за то, чтобы наше правительство, оно стало христианским. Аминь. И мы верим, что это так и будет. Потому что Библия говорит, то, что мы попросим, мы будем верить, и это Бог нам даст. Поэтому давайте мы сегодня, вся церковь, мы согласимся в этой молитве, и мы будем стоять, и мы будем верить и провозглашать это, что наше правительство, оно будет обязательно христианским. Президент, все министры и все люди, которые имеют власть, все начальства и власти, оно будет христианским во имя Иисуса Христа. Господь, и мы благодарим Тебя за эту милость, что мы можем приходить к Тебе сегодня, и мы имеем эту смелость, с которой мы можем приходить и просить сегодня этот подарок, что наше правительство, оно будет христианским правительством во имя Иисуса Христа. Мы провозглашаем сегодня президента и его кабинет христианским, кабинет министров мы провозглашаем христианским, все начальства и власти, все законные власти во имя Иисуса Христа. Аллилуйя! Мы благодарим Тебя, Господь, за христианское правительство. И мы разрушаем всякие дьявольские оковы над этими людьми, и мы пленяем всякое помышление послушания Христу. И мы благодарим Тебя, Господь, за полное покаяние наших правительства, за то, чтобы они возродились свыше, были крещены Духом Святым, имели служение. Мы благодарим Тебя, Господь. Аллилуйя! Аллилуйя! Господь, мы молимся, мы благодарим и мы верим, что на эту годовщину независимости Ты сделаешь для нас этот подарок. Мы благодарим Тебя, Господь. Аллилуйя! Мы благодарим Тебя, что Ты сделал нашу страну независимой страной от коммунизма, от атеизма, от всякого проклятия. И мы благодарим Тебя за христианское правительство, за христианскую страну. Во имя Иисуса Христа мы верим, что Ты сделаешь это до конца. Это доброе дело, которое Ты уже начал совершать. Во имя Иисуса Христа мы молимся и мы благодарим Тебя. Аллилуйя, аллилуйя. Во имя Иисуса, и все пусть скажут